Между кинематографом художественным и как вы называете его документальным есть только один кинематограф, где человек, который им занимается, делится всем, всем, о чем он подумал, с скажем так, с другом зрителем. И э, всякое произведение, документальное или документальное или художественное, особенно опасно художественное произведение, потому что оно рискует быть э, блефом и рискует быть лживым. Документальное произведение тем более рискует быть лживым, потому что э, знаете, вы обозреваете какие-то события и отрезаете по вашей воле, по вашей воле, там, где вам хочется, а там, где вы отрезали, может быть, было какое-то продолжение. Но это ваша воля, поэтому это такое же произведение, как художество. Да? поэтому ответственность за каждую каждую каждый, каждую железку, она лежит на нас, на всех. А в художественным в кинематографе надо очень осторожно поступать, потому что это, это уже вы сами придумали. А раз сами придумали, то сами и отвечайте.